Когда человек кашляет, он не болен, он очищается. Кашель– это защитная реакция организма, попытка вывести из бронхов вредные частицы и мокроту. Для взрослого человека 5 раз в год покашлять– это норма. Но если кашель не проходит больше 4 недель, тело просит внимания. Стоит проверить бронхи, дыхательную систему. Фитотерапевты советуют мягко поддерживать организм теплыми травяными чаями. Особенно полезен тимьян, он очищает дыхательные пути и снимает воспаление. А при повышенной температуре пейте больше жидкости. Чай с медом, с цветками липы или молоко с минеральной водой. Главное, помогайте телу очищаться, а не глушите его сигналы, таблетками, например. Природа всегда подсказывает, если уметь слушать. Подписывайтесь, здесь я делюсь простыми способами восстанавливать здоровье без таблеток.